Усім привіт! Прошлой раз, коли я показував, як ми робимо маринад для курочки гарячого копчення, було дуже багато питань. Нагадую, ми займаємося вирощуванням бролерів і свого бройлера на продаж. Так, давайте я вам прямо зараз ми якраз робимо нову партію, вместе з вами зроблю маринад. Мені треба 5 літрів маринаду. Для чого Щоб якраз 5 літрів покриває мою курочку. На 5 літрів маринада я беру нітритно, Силь, поварено поварено. Перец духмяный. Перец черный горошком. Лавровый лист и цукор. Что я роблю? Давайте, наверное, все в прямом эфире так и сделаем. Берем сильный нитрит, ну, сыпем. И дымим. 60, 70, 80, 90, 100, 120. 140. долгое видео будет, да? Ну ничего. Кому цикаво, тут подивится, под, потерпит. Так, 200 граммов соль нитритной. Соль поваренная. Так, вот дырочка маленькая, еще что. И сыпем соль поваренную. До 400 грамм. 400 грамм, ну 410, ну ничего страшного. Да простят меня. Далее, что я роблю? Все прямым одним кадром. Сыпем немножко гороха. В прошлый раз написали, что за горох ты там сыпешь перед горошком. И немножко духмяного. Духмяного трошки меньше, буквально штучки. 4-5 выпало достаточно. И лаврового листа. Далее оторовываем, чтобы уже нам не теряться. Но листа можно еще один кинуть. И сыплю я на CFC 100 грамм кубы. Раз, раз. Это приблизно 10 ложек. Раз, раз. И раз. И еще одно. Раз. Смотрите, 100 грамм сахара. Этот маринад тут 2,5 литра. Но С пропорция на 5 литров маринада. Что я далее роблю? Ставлю С на печь, оно у меня закипит для того, чтобы вот эти приправы отдали свой вкус, остываем перемешиваем с остальным простыми половиной литрами водой будет у нас 5 литров маринада и этим 5 литрами маринада я замачиваю как раз 5 курочек, 10 половинок ну, как в том видео вы видели вот перейдите туда, подивитесь все доступно, все понятно если какие-то питания пишите кому-то было действительно полезно Ставь лайк, делай репост, обязательно подпишись. Если не подписаны, больше таких видео снимать не буду. Все, пока.